ребят, ну вот не удержался, чтобы не снять еще одно видео. Я вам скажу, что сейчас мы скрутили с Гавром добросовестный поворот Фордевинд. Вот. И вот на самом деле при таком ветре, ну, сейчас около 5 метров в секунду. Вот. У меня наветренный аутриггер практически в воду не заходит. Вот. Судно идет со стабильным креном на правый борт. И я, будучи в одиночку, абсолютно не беспокоюсь о том, что меня как-нибудь опасно накренит или зароет. Скорость вот сейчас на пориве была около 10 узлов. У меня даже рулевое устройство от скорости завибрировало. Вот. Ну вот сейчас попробуем, если поймаем порывчик. Ну, давай. Красивое видео нас ждет. Вот впереди небольшой порыв. Вот впереди наши друзья яхтсмены, которые ходят под моторами весь сезон, позорятся сами и позорят свои суда. Но мы не из таких. Так, ну вот здесь хороший порывчик идет. Так, подхватим его и посмотрим, как это все будет. Так, разгончик, разгончик. Курс левый галфин. О, понеслась. Вот она понеслась. Вот ход около 9 узлов. Стабильный крен. Вот так ведет себя подветренный аутриггер в этом состоянии. Ну, а наветренный ведет себя вот так. Он все время в воздухе, постоянно находится. Причем достаточно высоко. Ох, Генуя тянет прекрасно. Вот это я вам скажу, ребята, кайф.